очень тяжело создать вот эту вот арочную форму, потому что если ты будешь гнуть обычный листовой материал, создавая такую арку, он просто лопнет, согнется. Если ты будешь делать это из акрила или из металла, это будет стоить примерно 1 000 000. В данном случае мы сделали эти арочки из фанеры, а потом дальше уже их шпаклевали, шкурили, красили, еще раз красили для того, чтобы форма была прям такая глянцевая и идеальная. Вот. А вот с нижней частью как раз наоборот все просто. Этот прием можно легко повторить. Вы берете любую прямоугольную мебель красивого цвета, покупаете, да хоть на Алиэкспрессе, ручки красивой формы и другого, но тоже красивого цвета, отлично сочетающиеся. И вуаля, какие у нас потрясающие фасады получаются.